единый налог. А по точности российского кадастра можно судить по цифрам, которые предоставили независимые эксперты. Так сегодня в кадастре официально числятся почти 70 миллионов земельных участков, из которых, внимание, почти 29 миллионов не имеет границ, по крайней мере по документам определенные границы, неучтенные или наоборот приписанные постройки коммуникации еще полбеды. Самые большие вопросы сегодня вызывает оценка земли, которая по новому закону должна производиться по рыночной стоимости. Не секрет, что для этого времени стоимость большинства объектов определяли по таблице, принятой еще в 60-х годах. К примеру, один три копейки. Сейчас мы только расчета решили осовременить. Сначала планировалось учитывать даже виды за рыночную стоимость на основе горизонтальных риэлторов. Суна, Александр Фисуна, Александр Яковлевич, здравствуйте. Ну, скажите прежде вот кое-что нам о медицинских итогах нынешнего призыва. С какими заболеваниями, с какими диагнозами приходили призывники, если у может быть, какие-то болезни? Сегодня мы на призывных пунктах